Привет-привет, дорогие друзья! Снова приветствую вас на нашем канале. Сегодня мы поговорим про стук цепи ГРМ на Ford Focus 2 в модификациях 1.8 и 2 литра, поскольку многие из вас, из наших подписчиков, просили осветить эту проблему. Начнем с самого основного. Цепь начинает стучать где-то на 350 тысячах километров. Естественно, многие сейчас скажут, что у нас 500 тысяч, у нас ничего не стучит. Кто-то скажет, что у нас начала цепь стучать на 200 тысячах километров. Расскажу, откуда взялась такая цифра, именно в 350 тысяч километров. Это статистика нашего автосервиса. Мы взяли за основу автовладельцев, которые владеют данным автомобилем именно с нуля. У нас достаточно много таких клиентов, которые буквально там по 15 лет ездят на этом Ford Focus 2. То есть те люди, которые покупали его с салона. В среднем у них цепь начинала стучать именно на 350 тысячах километров. Итак, существует еще несколько мифов о том, как начинает стучать цепь. Кто-то говорит, она стучит на холодную, кто-то говорит на горячую. Когда вы слышите такие утверждения, сразу же нужно уточнять марку и модель автомобиля. Объясняю почему. На многих японских автомобилях цепь действительно начинает стучать на горячую, то есть только когда прогреется двигатель и цепь растянется. Но на Фокусе втором, ну и в принципе тоже так, как и на многих других автомобилях, цепь начинает стучать только на холодную. Когда двигатель прогревается, масляный насос нагоняет необходимое давление в систему, начинает, соответственно, гидронатяжитель работать на 100%, и он начинает натягивать цепь, то есть стук прекращается. Имейте в виду, на втором Фокусе стук цепи нужно проверять именно на холодную, потому что когда двигатель уже, соответственно, прогреется, стук пропадет. Именно по этой причине многие из вас, из наших зрителей, просто подписчиков, пишут такие комментарии. Скажи, пожалуйста, я завожу машину, что-то постучало и прекратилось. Это цепь ГРМ растянулась. Вот что это постучало и прекратилось. Но это я сейчас говорю именно про цепные силовые агрегаты. Далее, если вдруг у вас чек-ин загорелся, соответственно, на приборной панели, и этот чек-ин сопровождается еще тем самым стуком при пуске двигателя, имейте в виду, произошла следующая ошибка. На распредвалу находится специальный датчик, который замеряет его положение. И, соответственно, похожий датчик находится еще на коленвалу. Данные датчики посылают данные на ИБУ двигателя. И если ИБУ двигателя видит рассинхронизацию между данными датчиками, то, соответственно, будет ошибка. Ошибка это будет говорить о том, что цепь растянулась. Вот откуда идет рассинхрон данных датчиков. Так что имейте в виду, как правило, растяжение цепи ГРМ еще сопровождается ошибкой по, соответственно, данным датчикам. Теперь по стоимости. Имейте в виду, что если вдруг вы хотите заменить цепь, то, в принципе, даже если вы оригинальную хотите, то это будет стоить всего лишь 12 тысяч рублей. Вы скажете, почему так дешево? Мы где-то слышали, что не оригинальная стоит там порядка 20 тысяч рублей. Объясняю, почему дешево. Когда мы берем неоригинальную цепь, она, как правило, продается комплектом. Вот данный комплект я вам сейчас показываю. Данный комплект продается вот в таких небольших коробочках. В комплект входит сама цепь ГРМ. Далее входит цепь насоса. Полный комплект всех необходимых звездочек. Направляющие. И также сам гидронатяжитель. Когда вам говорят, что цепь поменяли за там 12 тысяч рублей, оригинальную поставили за 12 тысяч, речь идет просто о цепи. Просто цепь оригинальная, она действительно стоит там порядка 12 тысяч рублей. Но когда она меняется, по-хорошему она меняется полным комплектом. Потому что нельзя заменить цепь и оставить старый гидронатяжитель. Он у вас скоро умрет. У них приблизительно одинаковый срок службы. То же самое касается цепи насоса. То же самое касается направляющих. Все эти детали, они изнашиваются и меняются они комплектом. Если же мы берем полный комплект оригинала, а вот про это вам уже никто не скажет. Полный комплект оригинал, вот то, что я вам сейчас показал, будет стоить больше 60 тысяч рублей. И именно по этой причине в сегодняшних реалиях я вам сейчас демонстрирую
комплект от марки Lynx. Это более-менее качественный из бюджетных комплектов, потому что оригинальные сегодня, к сожалению, никто не покупает. Они стоят достаточно дорого. Так что, дорогие друзья, имейте в виду, если вдруг вы хотите заменить цепь, она будет стоить порядка 20 тысяч рублей, не меньше. Это за комплект не оригинального типа. Если вы хотите оригинал, готовьтесь где-то на 60 тысяч и более. Теперь по времени, по срокам замены. В среднем на замену цепи уходит где-то 1 рабочий день. То есть, если вы хотите произвести грамотно замену цепи ГРМ, приобретайте, соответственно, данный комплект, приезжайте на автосервис утром, не в обед, не вечером, а именно утром по записи. То есть звоните, говорите, что мы хотим сегодня на этой неделе заменить цепь. Когда можно приехать? Ну, четверг, к примеру. Приезжайте утром, вечером забирайте машину уже с новеньким комплектом ГРМ. То есть так будет гораздо удобнее. По традиции я под видео размещу ссылку. Ссылку я отправлю на страницу, где выгружен данный комплект. Вы можете перейти, посмотреть, что в этот комплект входит и, соответственно, сколько он стоит на сегодняшний день. Может быть, по этой же ссылке будут еще комплекты из оригинала, потому что, в принципе, хотели их привезти, но я не знаю, привезут, не привезут. На всякий случай переходите, смотрите, сравнивайте стоимость. Друзья, жду ваши очередные вопросы в комментариях, пишите, лайкайте, нажмите колокольчик, чтобы не пропустить следующий выпуск. В принципе, мы сейчас не так много снимаем, но выпуски очень интересные, актуальные. Друзья, пишите, пожалуйста, вопросы в комментарии, я ставлю их в очередь, и по мере возможностей мы снимаем на ваши вопросы видео-ответы, как я это сделал сейчас. До следующей недели, дорогие друзья. На следующей неделе выйдет еще один интересный технический обзор. Пока-пока, друзья.